друзья. Пойдете? Пойдете! Чтобы на поминках выпить. А кто за поминки платить будет? Будешь? Нет. Чтобы умереть, тоже деньги нужны. Вот женишься на Глико, приданное получишь, со мной рассчитаешься и умирай сколько хочешь. На Глико хоть сейчас, а что мне с дочкой Микича делать? Женишься на ней. Как? Ты хочешь, чтобы меня как твои шленца судили? Зачем тебе на ней жениться? Твой племянник на ней женится. Коте на ней женится. А чем он хуже дяди? Тоже Пантиашвили, тоже князь и тоже без копейки денег. Это правда, мальчик мой. Дядя, позвольте принести себя в жертву. Я не позволю, чтобы князь Пантиашвили сидел в долговой яме. Пусть сидит в бане с друзьями. Дай тебя обниму, дорогой мой, до смерти не забуду твой благородный поступок. А знаешь что? Если тебе совсем тошно станет с твоей карагатицей, ты ко мне домой приходи. Часик на тахте полежишь, у камина посидишь, с Гуликом побудешь, а сразу отойдешь. В любое время дня и ночи приходи. Лучше дня. За тебя выпьем, за наследника! За наследника! Да ну мне налейте! Нет, нет, я на работе не пью. Князь! Воду дали! Князья, зачем вам вода? У вас вино есть! Сначала помоемся! Так живи 100 лет в оно, песни пой, ты вино, ты еще успеешь в рай, подожди, не умирай. Нет, вовеки не забудем, этот день мы старина, мы на свадьбе скоро будем, приготовь бутылку вина.